стали большим артистом, приехали в Москву, удалили меня из-под ногтей, да, ах, ты Саня. Да все же. Ты сохранил меня, ай, красавчик. Друзья, там кто-то на Западе говорит, что мы должны расстаться, это неправильно. Будет неинтересно, друзья, ну вы что? Нечего будет смотреть канал НТВ, придется пачекал сократить без меня, ну что? Все будут ходить скучные, вот такие вот. Ребята, со мной весело, ребята. Со мной выход из машины превращается в премьеру большого